Черкаси дізналися в Іспанії днями. Звідти повернувся черкаський спортсмен Михайло Кисляков з перемогою на чемпіонаті Європи з бодібілдингу. Завдяки старанній та виснажливій роботі над собою він обійшов 20 конкурентів та здобув золото. Про переможну поїздку, особливості підготовки до змагань, систему тренувань та харчування. Чемпіон поділився з глядачами антени. Поздравляем вас и с праздником! Расскажи, пожалуйста, какая была подготовка, как удалось все-таки достигнуть такого результата? Подготовка была достаточно длительной, практически 4 месяца, можно сказать, практически без углеводной диеты, поэтому это, для меня это самое большое время подготовки к соревнованиям. Выступаю я уже Чуть-чуть больше двух лет в этой категории именно бодибилдинг, классический бодибилдинг. Но, в принципе, все удалось, все справилось, все задачи были выполнены. Как оценивают конкурентів? конкурентов? Насколько развивающийся бодибилдинг и фитнес в Украине и в других странах вы Ну, с каждым годом, допустим, я езжу на соревнования, с каждым годом уровень и количество спортсменов, допустим, на Кубке Украины суммарно было почти 400 участников. И на чемпионате Европы очень сильно растет уровень спортсменов. В моей категории на чемпионате Европы было 20 человек именитых, очень сильных, с разных стран, которые приезжают не первый раз уже участвовать по многим, скажем так, предсказаниям должен был выиграть спортсмен из Словакии, но повезло мне немножечко больше. Какие то пары ваши планы? Может, вы больше серьезного уровня смогли? Сейчас планы, в первую очередь, немножко отдохнуть, потому что подготовка действительно была очень серьезной и тяжелой. Потом посмотрим, нужно улучшать форму. Я посмотрел на соперников, посмотрел на уровень. Для меня это был первый международный турнир, поэтому есть куда стремиться. Власне, ви також тренуєте майбутніх спортсменів, скільки потрібно часу, щоб із середньої фізичної підготовки стати все ж таки людиною, яка зможе досягти якихось результатів на змаганнях. Ну, я всегда говорю людям, что, э, во-первых, работает только система. То есть, если человек захотел э, измениться, неважно, к соревнованиям или просто так, он должен полностью поменять свой образ жизни. Потому что, допустим, если кто-то кушал там 30 лет э, пироженки и немножко пополнил, да, то за два месяца невозможно подготовиться там и поехать куда-нибудь за границу, уже стоять с прессом, с кубиками на пляже красиво отдыхать. Вот, поэтому... Скажем так, если взять среднего человека, который тренируется, да, то полгода-год для того, чтобы просто выйти пробно на сцену, на областного уровня, при хорошем тренере, это очень даже реально. Багато критикуют спортсменов, которые используют специальные химические добавки, для того, чтобы у них росла мускулатура. Как вы это ставитесь? Ну, в основном, это вещи немножко надуманные. Почему? Потому что спортивное питание – это… То, что производится, допустим, то же самое протеин, то, что производится из молока, из сыра, из э, сыворотки, то есть это все полезно, вкусно и только помогает ускорить, добиться результата. Потому что объемы еды, которые нужно съедать на подготовке, это не всегда посильно обычному человеку. А вот выпить обычный вкусный коктейль, это, в принципе, намного легче. Поэтому они действительно помогают. Еще начиная с эсеровских времен у нас э, э, все на энтузиазм, на воле к победе на на желание на вот этом вот вырвать как говорится поэтому вот так вот